Ассаламу алейкум всем. Решил я сделать из своих старых бронепроводов провода низкого сопротивления. Ну, это поменяю. Вот этот провод на этот. Купил его на Озоне. 2 метра, где-то там в районе 400 рублей. Взял смазку силиконовую, чтобы легче было их отсюда вытаскивать. И термоусадку. Поменяю. И в конце покажу результат, какой будет. Говорят, что с ними машина легче заводится. Не знаю, правда это или неправда. Ну, проверим.